На следующей неделе планируется новый массированный удар дронов по Крыму. Они пытаются истощить наше ПВО. Вопрос. Зачем? Чтобы нанести удары F-16. А в Париже призывают не жалеть ракет для атак по российской территории. Идет война. Относиться к этому надо с пониманием, без истерик. И в 27-й месяц триденной спецоперация РФ, яка и доси йде за планом. Специальные военные операции идут в строгом соответствии с графиком. По плану. Каждую ночь по 50-60 беспилотников. И что? Да, безусловно. Ничего, О, раздражает Сколько? это. И медийно это раздражает, Александр да. Юрьевич. Да. Тут Богдан ну, точно абсолютно последний. прав. Последний. Последний Вы утром просыпаетесь да. и смотрите да. вот эту І десятки одні. у вас починає все кипіти. Як ви зрозуміли, з кожним днем жабам на болотах стає тривожно. А все тому, що їхній диктатор Путін розпочав війну, яка, хоч і повільно, але все ж переходить на територію Росії. І пропагандистам це щось зовсім не подобається. От в ці вихідні дні е, тут треба віддати. Должное Андрею Владимировичу произошло ну, нечасто случающееся событие, когда прогноз Андрея Владимировича подтвердился. Правда, он его делал еще год назад. Про то, что Украина будет в массовом порядке применять беспилотники. Беспилотники полетят к нам просто вот как там рой какой-то, каких-то там москитов. Вот он про это говорил еще в прошлом году. Вот мы дождались, потому что в выходные дни, там несколько вот как бы подряд ночей, ну там если посчитать, там действительно просто уже идет речь о сотнях беспилотников, которые запускают на Крым, на Краснодарский край. Давайте сейчас вернемся вот к этому прогнозу Андрея Владимировича прошлогоднему. Первое, почему так долго готовились. И второе оценки. На Украине налажено производство дронов в огромном количестве. Ежедневно в последнее время производилось до 300 дронов различных модификаций. А вот это массовое направление дронов это прежде всего расчет на истощение нашей системы ПВО. Второе, конечно, сказать, это подготовка к новым акциям. <реш> на наступні неділі планується новий массовий удар дронів по Криму. І о, ця тактика буде продовжена, вона дуже ефективна. Масовані атаки українськими безпілотниками і справді дуже ефективні. Вони знищують чи завдають величезної шкоди російським літакам, підстанціям, нафтобазам та НПЗ. А ще дуже негативно впливають на російську економіку. Це підтверджують навіть. сами россиянами. Чем она очень эффективна? Она, в том числе, кстати, НПЗ. Ведь действительно, сегодня там Славянск и так далее, практически каждый НПЗ в зоне 300-400 километров украинской границы сейчас подвергался ударам. И многие, к сожалению, действительно или вышли из строя, или приостановили работу и так далее. Именно НПЗ. Не вышел из строя ни один. Ну, да. вы вышел, я один Приостанавливали я работу говорю. на несколько дней. Да. Потому это что если вы, если вы помните слова президента, у нас когда были какие-то вот подобные обстрелы, у ну, белорусов просили это дизельное топливо и бензин и, э, довольно быстро его получали. Это все понятно, но это все равно это ущерб для нашей экономики и довольно серьезный ущерб. Россиянам рекомендую зрозуміти і запам'ятати, що такі атаки будуть тільки наростати. Бо війна завжди приходить і до тих, кто ее распочал. То, что мы сейчас наблюдаем там под по 40 дронов, это это начало. Э, будет, э, к сожалению, хуже. Это им еще не передали ракеты дальнобойные, обязательно передадут. То, что прозвучало сегодня, это какой-то вообще бред. Но ну, вот смотрите, давайте коротко воспроизведу одно предложение, mm -hmm. да? Они пытаются истощить наше ПВО. Вопрос: зачем? Чтобы нанести удары F-16. Ага. Все 50 штук. Да. Максимум. Ну, да. пока их еще Когда нет. Мы, мы это делаем, мы действительно используем там, герани и ракеты для того, чтобы истощить ПВО на Украине, потому что после этого мы реально нашими ракетами и нашей авиацией наносим удары по энергетической, по военной инфраструктуре, по этим идиотским мастерским, где делают дроны. У нас понятно зачем. Они зачем. Они что потом будут туда, в Краснодарский край F-16 будут забирать? Йде час і в 16 будемо запускати, поки ж лише українські безпілотники. Але їх достатньо для того, щоб росіяни були збентежені та налякані. Бо вони справді не розуміють, як то так могло статися, що вибухає та палає тепер не тільки в Україні, але і на Росії. Та на Гебельс ТВ рекомендують звикати і вчать бачити у цьому тільки позитив. Йде війна, відноситися цього треба з розумінням. Без истерик. Использование таких дронов, оно придет к тому, что у нас будет развиваться система ПВО с использованием радаров и стрелкового оружия, с использованием низкоскоростных винтовых самолетов. И последний тезис. Да, конечно, могут они наносить удары этими дронами. Могут даже где-то что-то поджечь и так далее. Но это вызовет лишь еще большую реакцию с нашей стороны. Мы же не бомбили ни инфраструктуру, ни транспортную логистику, так, по-хорошему, -по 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 ни э, распределительные станции у АЭС, которые остаются последними это мощными. Пора. Да, пора. Так вот это в результате придет к тому, придет к тому, что просто Россия даст еще более мощный ответ. Там полностью нарушится транспортная логистика, топливная, в том числе энергетическая. У них несколько уровней вот, использования беспилотников. То, что Краснодарский край, да, то, что вот Новороссийск. Мы выгнали российский флот из западной части Черного моря, ну, сейчас мы его из восточной части выгнем, ну, в Турцию, вероятно. Тут, ладно, это, это дальнобойные, это достаточно тяжелые беспилотники. Но то, що вони делают в Долгородської, Курской, Брянской областях збрасують боєприпаси на машини мірних жителів на дама на, да, на граді. Це просто, да, да. просто убийство мирних жителів. Тобто їм вбивати українців це нормальна справа, а нам захищатися не можна. Не на тих напали. Ми будемо захищатися. І як каже пропагандист Коц, це нам ще не дали далекобійні ракети. Ну як ракети то дали, а дозвіл бити ними по РФ – ще ні. Але здається, у США та ЄС до цього рішення наближаються. І Скабєєвій це отчні не нравиться. А в Паріжі призивають не жаліть ракет для атак по російської території. Депутат партії «Демократичне движення. Председатель комитета по иностранным делам Национального собрания Франции Жан-Луи Бурлан считает, что Парижу стоит последовать примеру Лондона и Вашингтона, то есть разрешить Украине наносить удары по территории России французским оружием. Еще один безумец. Министр обороны Великобритании Шапс требует, чтобы Берлин дал Киеву ракеты большой дальности Таурус и тоже разрешил наносить ими удары по Крыму. В интервью с Sky Шепс похвастал, что Великобритания была первой страной, которая позволила использовать свое оружие для ударов по нашему полуострову. Бывший генсек НАТО Расмус тоже требует снять все ограничения на использование американского оружия для ударов по территории России, мол, Киев не может выиграть войну со связанными за спиной руками. Экс-глава ЦРУ Петреус того же мнения – Україна веде оборонну війну, тому повинна мати право бити зброєю партнерів по тих місцях, звідки Росія здійснює свої атаки. Посол України у США Оксана Маркарова сказала, що ми вже два роки ведемо цю дискусію. Ми маємо право захищатися, і ми захищаємо себе незалежно від того, чи завдаємо ми ударів по російських військах на нашій території, чи по російських військах за межами нашої території. Вашингтон, якоби снова запретил Киеву использовать американские ракеты для удара в вглубь России. Впрочем, в пентагоновских учебниках географии мы знаем Крым, Донбасс, Запорожская, область Херсонская по-прежнему значится территории Украины. То есть наносить удары по России Вашингтон, надо быть честными, все-таки разрешил. Более того, Глава американського генерального штабу Браун на прес-конференції так таки сказав: Америка поставила в СУ нове аружі для ударів по російському полуострову, щоб розкачати нове наступлення. Настав час розширити географію ударів, настав час припинити боятися та сумніватися. Бо чим довше партнери зволікають із цим рішенням, тим швидше росіяни наближаються до їхніх кордонів. <связать> Далекобійні ракеты, которые есть у партнеров. Такие виды, как Storm Shadow, Scalp, uh, ATACAMS, Atacams то есть британцы, французы, Соединенные Штаты Америки. Вот три вида ракет. Які ми отримували, і які ми пробували застосовувати, я вважаю, що якщо б у нас була можливість застосовувати їх в належних об'ємах, росіяни були б неспроможні масово перетинати кордони. Розуміючи, що західні партнери повільно, але таки наближаються до рішення дозволити застосовувати західну зброю по території Росії, пропагандисти беруться применшувати її ефективність. какое бы сегодня Запад не дал оружие Украине, это оружие направляется туда не для того, чтобы они смогли остановить Россию. В принципе, уже все сказали в один голос, уже они понимают, что Россию сегодня остановить невозможно. Запад пытается до завершения этого конфликта нанести России максимальный экономический урон. Ну и понятное дело, урон именно в военном потенциале. То есть если даже что-то и дает Запад украинцам на данном этапе, это все то, что может просто максимально навредить нашей экономике. Это вот они пытаются, получается, выбивать наши НПЗ, некоторые военные объекты, пытаются выбивать именно гражданское население, пытаются запугать, чтобы у нас в стране началась хотя бы какая-нибудь паника. То есть, да, есть очень много разных, как говорится, способов, которыми они пытаются воздействовать на Россию в целом. В то же самое время то оружие, оснащение, которое они дают, оно в принципе не в состоянии каким-то образом поменять ход истории. Я нагадаю, что колись вы уже так применшивали боездатность захидной зброи. Потом Скобеевой довелося брати свои слова назад. Эти ошибки надо немедленно исправлять, а не продолжать рассказывать. Что там эти украинцы? Ерунда какая-то из... Нас мать народ мать. смотрит, мы к нему Это должны относиться мать. уважительно, они ждут от нас. Правда, оружие у американцев нормальное, блок североатлантический, да. сильный, навалились они на нас, всем западным миром, да. там полно специалистов. У этих специалистов отлично получилось сработать в Харьковской области. Не надо говорить, что оружие так себе. Надо еще раз двигаться вперед, понимать, что ставки очень высокие, но правда все равно нужна людям. Людям нужна правда. Людям нужна правда, кажется, Скобеева, а натомість продолжает вишать им локшину на вуха и рассказывать про неиснующие перемоги. Мы с вами увидим, что, как я и ранее об этом говорил, примерно июнь месяц к середине, к концу конкретно уже очертания тех территорий, которые мы уже дальше вряд ли уже дадим возможность удержать противнику. Алло. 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 Да, меня видно. Вас и видно и слышно, и вы подошли прям как будто бы к самому, самому интересному. Те территории, которые мы не дадим возможность противнику удержать, эти да, территории да, включают да. в себя Николаев, Одессу, Харьков, Аптеронович. Да. Ну так, знаете, по ощущениям. Ну я вам скажу так: это все регионы, которые вы перечислили, это исконно русские территории, и вряд ли Украина сможет их удержать, и вряд ли мы ей дадим удержать их. Немає чому дивуватися, брехати і перебільшувати це одна із задач путінської пропаганди. Хорошо можна мозги вибачте за мовітон запудрити мільйонам людей, які сприймають реальну дійсність із средств масової інформації. А знаєте, чим ще зараз пудрять мізки мільйонам росіян? Дуже банальним, старим і смішним фейком. Що, начебто, українські бійці воюють під впливом наркотиків. Безопрачные доказы ведь тоже – витошка Дыревца Алаудинова. Не могу не задать вам вопрос по части наркомании и алкоголя. но вроде все знают все эти бесконечные шутки, то ли не шутки про Зеленского кокаин, но они всегда исходили скорее от нас. Сегодня американцы и Daily Beast сообщают, что в наркотическом и алкогольном угаре Украинская публика военизированная ходит в атаку. Ольга, ну это вопрос для нас абсолютно, этот вопрос для нас не является новым. Мы эту ситуацию контролировали изначально. У нас все это время была информация о том, что все бойцы ВСУ, они по сути ходят на передовую непосредственно под каким-то очень серьезным допингом. Мы знаем, что американцы и европейцы на украинских формированиях все время испытывали какие-то свои новые таблетки, какие-то новые уколы. И они где-то давали свой результат на энное время, то есть на определенный период времени. Я так думаю, что нам удивляться этому не стоит, не стоит потому что Украина, она всецело явилась полностью плацдармом для того, чтобы на ее территории были развернуты огромное количество лабораторий, которые производили разного характера, как говорится, вирусы, другое, другое. И это в конечном итоге э, привело к тому, что состояние населения Украины, оно реально э, зашло в какое-то, я не, не знаю, наверное, они находятся все в, в определенном трансе. О пробиолаборатории мы с вами сейчас детально поговорим, потому что, выявляется, на змину боевым комарам появились боевые шоколадки. Они, понимаете, они находятся под какой-то боевой химией, причем она такого накопительного действия, это очень четко видно, то есть, вот, грубо говоря... Человек вроде кажется нормально, спокойно, но тут у него адреналин начинает повышаться. И вот эта химия вступает в действие. Да? А как это и выглядит? Вот они... Как выглядит это выглядит? Выглядит так, что они, ну они, допустим, это вот очень хорошо видно в средствах наблюдения. Допустим, он сидит, буквально в метре прилетает мина, он ее не замечает. Мимо осколки по нему там едет, он даже не, ну смотрит бинокль, даже не обращает внимания. То есть не боится. Это боевая химия, да? Ну, даже, навіть сказать, сказати, їх виде шоколадок роздають вот ну, сейчас інвікції появились. От люди под этой химией не здаються. Ось так з'їв шоколадку і став куле непробивним супергероєм. Залишилося вивести біокурей, від м'яса яких можна буде стріляти з очей лазерами. Ані ані до останнього, ані під наркотою, по барабану. Просто вовче. Карані йдуть, ані йдуть пані вставляють артилерії, ані йдуть, падають, встають і обратно йдуть. вони не бояться вообще нічого. Таке відчуття, якби знаєте, чоловік без души у НАТО. Це один із найстаріших фейків російської пропаганди. Під час помаранчевої революції росіяни стверджували, що всі ті, хто протистояв Януковичу, який підтасовував вибори, постійно вживали американські наркотики. Такий наратив дає пропагандистам змогу пояснити російські поразки. Українці не хочуть, щоб їх захопила Росія. Вони під наркотою. Українці знищують непереможну російську армію. Вони під наркотою. Цивільні протистоять окупантам? Значить, вони точно під наркотою. За версією російської пропаганди, якби не наркотики, то боягузливі українці вже б давно здалися. Але здається, що під дією наркотиків не ми, а саме сценаристи Мордора, бо таку ахінею можуть видати лише вони. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.